Всем привет! Хочу записать коротенькое видео. В любом все ход Civic 6 поколения. Как снять генератор. Снимается он довольно легко. Откручивается сверху. Сверху вот крепление. Натяжение. Снизу один болт. И все, фишку снимается. И достать. Достать. Вот его в этом и проблема. Достать. В мануале пишется, что надо снять левый привод, левое колесо и через левую сторону достать. Кто-то умудряется достать через эту полость. Но тут очень мало места. Тут очень мало места. Тут плюс еще надо все вот это откидывать. Мешает коллектор. Главное тормозной цилиндр. Ну я снял вот через эту полость. Приподнял машину и достал. Снял генератор. Подшипники были нормальные, но сухие. Не менял я их. Я их просто пыльник снял, посмазывал и поменял щетки. Щетки там 8,5 на 19 вроде миллиметров. Вот номер, чтобы не искали. Так, разбирается генератор. Это довольно легко откручивается гайка, достается шкив, откручиваются 4 болта. Все, эта часть снимается без проблем. После этого откручиваем здесь на 10. После этого греем крышку до 60 градусов феном и достаем. Там увидите 4 болтика на подфигурную отвертку откручиваем и увидите щетки. И когда при установке, вот здесь отверстие, короче, щеточки задвигаете внутри, проволочку вставляете и в обратном порядке крышку эту ставите. После этого проволочку достаете и они там становятся на свое место. Вот так. Проблем вроде никаких не составляет. Так что главное достать его. Вот так. Все. Удачи.